Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Меня зовут Оксана, мне 28 лет, я журналист в интернет-журнале. В общем-то, мне нравится моя работа, я чувствую себя как рыба в воде, очень нравится писать статьи, но, к сожалению, мне не нравится в моей работе то, что недостойный заработок. Життя це перехрестя Кожного дня майже кожної миті ми приймаємо тисячі рішень. Іноді це дрібниці, іноді дійсно значні та важливі речі. Спочатку ми обираємо іграшки, улюблені заняття, зрештою друзів. Пізніше стиль одягу, до якого вузу вступати партнерів. Чим далі, тим зважуємо та обираємо ми більш значні та суттєві речі, у якій ми робимо вибір в такі життя. Звісно, сценарій завжди можна змінити, доки не пішли титри. Але кому ж приємно йти довгим шляхом проб та помилок? Як ми обираємо свою роботу? Шляхів, звісно, безліч, престиж вийшов родичі у приймальній комісії чи вступав туди, куди й друг. Але як кажуть, здивуй свій університет, піди працювати за спеціальністю. Освіта та робота на пострадянському просторі на сьогодні нерідко дуже далекі. Наша робота за часом складає в середньому третину життя, тому осмислений її вибір життя гіршим точно не зробить. До того ж, наш стиль занять впливає на все наше життя. Наскільки ми задоволені тим, що ми робимо, і тою винагородою, що маємо за свою працю, від цього залежить і наша самооцінка, і наше сприйняття життя взагалі. Будь-яка робота до того ж змінює і нас самих. Займаючись однією і тією ж справою роками, ми отримуємо нові риси, нову спрямованість характеру чи посилюємо ту спрямованість, що спровокувала вибір роботи. Звичайно, ідеальним для кожного є сродний мовою сковороди спосіб життя, тобто максимально адекватний природі особистості. Такий вибір є максимально ефективним та продуктивним. Він підкріпляється максимальним та невимушеним розкриттям всіх якостей та здібностей людини і є позитивним як для самої особистості, так і для роботодавця і суспільства в цілому. І є красива думка, що знайшовши роботу по душі, ви не будете працювати жодного дня, але не завжди вибір по любві так само легко приносить статус та матеріальне благополуччя. Тож чи є вибір роботи одвічним вибором між журавлем та синицею? Чи можна навчитись за допомогою улюбленої справи будувати успішне та багате життя? Валерію, що таке професійна самореалізація? Наскільки вона важлива для кожної людини і чи в житті кожної людини вона взагалі присутня, як ви вважаєте? Я що професійна реалізація дуже важлива в людини, чоловіка, поскольку. Бо... Наверное, треть нашей жизни, мы взрослые, мы пошли, проводим на работе. Реализовать себя, самореализовать себя, то, что называют психологом, актуализироваться. Знаете, как бы вот, э, если роза предназначена стать розой, она должна расцвести. Вот так же, наверное, человек в своей профессии должен быть, бы найти себя и реализоваться. Все свой потенциал, который у него есть вот можно поднять такой вопрос, дети вундеркинды, да, вот не все дети вундеркинда становятся знаменитыми математиками, поэтами и так далее. То есть они, можно сказать, не реализовались. Так это не только вундеркиндов характерно, но, наверное, характерно и для обычного каждого работающего человека, который должен найти себя в профессии, и то, что в нем заложен потенциал, он должен его раскрыть, вот как подобно той розе, которая расцвела и украшает сад, например. Так, наверное, человек должен. Отсюда возникает ощущение счастья, благополучия, наверное. И, конечно, очень хорошо, чтобы наша самореализация совпадала с теми деньгами, которые мы получаем, наверное, за нашу работу. Потому что, на мой взгляд, наверное, сейчас очень... Это вопрос, один из вопросов, в который вот люди испытывают диссонанс между желанием реализоваться и то, что они материально, как они обеспечены. Оксане 28, пять из них она занимается вузькою профильную журналістикою. Работы не змінювала жодного разу. Так же склалося. Я журналист в интернет-журнале. В общем-то, мне нравится моя работа. Я чувствую себя, как рыба в воде. Очень нравится писать статьи. Я хорошо ориентируюсь в тему. По первому образованию я медик, медсестра, в Второе образование я поступала на философский факультет. Еще я занимаюсь написанием своей книги о травах, о медицине, как сейчас называется, нетрадиционные. Но все издания по этому поводу, в общем-то, либо скучны, либо тема очень плохо раскрыта. Но, к сожалению, мне не нравится в моей работе то, что недостойный заработок. Досить типова ситуація, ніби й робота до смаку, а ніби й не все так добре, як могло би бути. До того ж перцю додають близькі люди. Я кілька разів отсилала своє резюме на різні сайти. Ну, в общем-то, зарплата була не вищим моєю. Мій парень і мої родители вже просто проели мне весь мозг, почему я еще остаюсь на этой работе. Порой я думаю, что лучше пойти, может быть, устроиться в какой-либо супермаркет, Сильпо, например, но, в общем-то, понимаю, что зарплата моя будет не намного больше моей действительной. Со мной работает девушка моя подруга, у нее двое детей, она разведена, вот она подумывает, возможно, уехать за границу работать где-нибудь нянькой, сиделкой. Конечно же, хочется, чтобы и мне нравилась моя работа, и чтобы я была профессионалом в своей отрасли. Но, к сожалению, в наше время не всегда достойный заработок и оплата труда. Розповідь Оксана взагалі-то дуже типова. Тобто, з одного боку, вона задоволена своєю працею, її змістом, з іншого боку, вона не отримує належної матеріальної винагороди. Так, що робити в цьому випадку? Чи буває ідеальна ситуація, коли це складові одного процесу? Є такой термін диссонанс. Взагалі, як би бы, можна сказати, у неї є ніякі установки, как... эмоционально окрашены, как, как знания, вот, как поведенческие аспекты нашей установки по отношению к той же работе, которую она делает. И диссонанс возникает тогда у нее, у нее возник, наличие, наверное, этого диссонанса, тогда, когда у нее одновременно две когниции, два знания С одной стороны, знание о том, что я вот хочу реализоваться, то, что мы говорили ранее своей, в этой профессии, а с другой стороны, э Мнение окружающих, друзей, родственников, которые утверждают о том, что денег мало получает человек. И порождается вот этот как бы вот э, консонанс рассогласование рас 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 между двумя знаниями. И загорит есть нее цельнить ситуацию ситуация недвижительной фонда, как я не понимаю. Да, да, да. Вот, и, и именно, вот смотрите, с одной стороны, как бы вот знакомые все ее говорят о том, что ты недостаточно успешна, а с другой стороны у нее есть знание о том, что она хочет быть успешной в своей вот, деятельности. Что здесь необходимо сделать практически, как бы, это самое. Ну, есть такое понятие, как бы, вот, диссонанс после принятого решения. Если человек принял решение вот как у нас бывает, вот мы две вещи купили, одну другую, мы одну должны э, обелить и все сейчас сделать, чтобы она нам была приятной, что это мой выбор, это лучший выбор. то ты, и, и Оксане ну, наверное, определиться с тем, что если это твой выбор, тогда э, успех в этом деле в твоих руках, в каком плане? Это твое желание, мотивация, плюс твои м -м -м, когниции или твое, твой интеллект. Сможешь ли ты сделать, если у тебя необходимо знание, навык, умение, интеллектуальный потенциал. Если ты Зможеш, чувствуешь, что що реализуешь. реалізуєш, Значить, Рубикон Рубікон перейдемо, есть назад возврата нет. немає. Всі інші точки зрения отбросить, и давайте будемо двигаться по намеченному руслу. Так, я теж пам'ятаю цей То тобто, есть, з одного боку людину повністю влаштовує з місць праці, з іншого боку, все ж таки критична ситуація фінансова. Так? І над чим тут перш за все працювати, над тими страхами, які заважають зробити якийсь крок. Ви стали говорить об установках. установки влекут за собой поведение, или же некое действие изменяет наши установки. Вот как, как бы разговор о курице и яйце, что первично. А вот, э, наша героиня, очевидно, нужно, если она изменяет свои установки, типа убеждения, что я так-то, так-то, то так, так. она должна искать э, подпитку в своих реальных делах, которые ее будут окрылять, и она будет идти к успеху, не сомневаясь в принятом выбранном решении. Когда человек начинает сомневаться, то он напоминает мне, ну, пусть не обижается, вот скажем, есть один э, животное, которое Буриданом звали, помните, Буриданом осел, который стоял между двумя стогами сена, так и не принял окончательное решение, ну и чем закончилось, всем известно. Э, вот и здесь нужно, приняв, приняв решение, э, двигаться к этому, приложив максимальные усилия для того, чтобы реализоваться и для того, чтобы, наверное, если э, это стоящее дело, то оно принести должно успех, и экономически в том числе, кроме реализации. Написать, если она хотела, написать книгу, Изучил внимательно рынок, мобилизовав свои усилия и достичь этого результата, за этот результат какой-то получить. А дальше, как говорится, поведение приведет к изменению каких-то установок. Как говорится, если ты не можешь, говорится, ты пишешь, и это не нравится тебе, ты все равно пиши. И потом аппетит приходит в еды. Есть такое выражение, хорошее, как бы вот писатели и так далее, говорят, все приходит во время этого. Вот это в нашей Оксане, наверное, тоже, отбросив сомнения, и двигаться в нужном направлении, в выбранном собой направлении. Если нам навязаны установки, они не работают. Установки, принятые нами лично, вот тогда они начинают работать, и они формируют поведение. А поведение подкрепляет наши установки, знаете, вот как бы как самосбывающееся пророчество наподобие этого самого. Я хотел вот так вот, и получил то, что хотел. Что тут можно сделать? Может, тут можно не делать каких-то сельских рухов на ее теперешнем месте работы, а все-таки диеты, так, какие-то резюме, может, вообще не кидающие, так, тієї работы. Да. Если это те русло, яке вона видала для себе, то в рамках нього так ми вже можемо робити якісь кроки, займаючись чи якісь час її роботи, так яка не повністю влаштована. Сказати сказати, що такое правильне рішення, що таке неправильне рішення. Это це начина судження і во може бути сам сама героїня наша, или вот сказать, що я правильно сделала. Я полагаю, что вот если так разобраться, если с психологической точки зрения говорить, то если бы она была на приеме консуль психолога-консультанта, я полагаю, что у нее из-под внутри где-то есть это решение правильное, которое вот как раз точек пробивается. И нужен только толчок от других людей. Да, Оксана, вы на правильном пути. Дело не делать. Вот оно и, и, и проистекает. Это вот, неубежденность в том, что я могу, и я пробую усилия и так далее. Потому что без делания ничего не получится. Это одно рассуждение, одни из убеждений не приведут к успеху. Это все время будет вот это вот качели диссонанс между как бы одними и другими. Как объективно оценить миру риска по каким-то ситуации с ее же книгой, в ситуации с, с потенциальной изменой работы. Говоря о риске, необходимо подразумевать как бы две стороны медали. С одной стороны, это объективный риск, и, а с другой стороны, субъективная сторона риска. Субъективная сторона риска выражается в неуверенности человека принять то или иное решение. Если объективную сторону можно собрать статистику, Какая вероятность выхода этой книги? Какова э, степень вот, объективного риска? Если это будет 50 на 50, то это будет высока. И тут все зависит будет от Оксаны. Если она знает, что эта книга на 100%, ну на 80% издаться, значит, у нее нет никаких не рисков, и она будет вперед э, стремиться достичь этого успеха. А вот сложнее гораздо, когда э, ситуация 50 на 50, и здесь вступает в силу ее личностной особенности. Уверенность в своих силах, ее мотивация – ее убежденность, насколько она самоэффективна, вот знаете, как бы вот здесь очень э, сложнее. Здесь определял вот эта вот неопределенность, толерантность, терпимость к неопределенности, выступая на первую позицию с ее с точки зрения, с, с, с ее, на, на, на нее. И здесь гораздо будет сложнее. Здесь нужна будет как бы вот с опорой на объективность сделать субъективный шаг вперед в неизвестное и работать. Успех только. Дорога силит идущий.